Привет! Привет! Что это у тебя такое? Орбис. Да. Сегодня мы с Миленкой будем играть шариками Орбис и вот с такими баночками со слизью. А еще в этих баночках какие-то зародыши, зверюшки непонятные. Посмотрим, кто там. А потом сделаем десерт из Орбис и слизи. Ананас, это цвета возьми. Какой там у тебя? Да. Оранжевый? Да, ананас, это цвет. Оранжевый Орбис. Да, ананас. У нас целая вот такая тарелочка Орбис. Я тебе подарю Такие синий. нежные цвета. Я тебе подарю синий. Подаришь мне сиреневый? Да, Всего лишь один. да. Ну, спасибо. Ну, сами огонь красиво такой. Да? Да. И- Какую баночку откроем? Давай сначала Давай баночку эту. открывать. Желтую? Да. Открываем желтую. Ну, будет салатовый. Смотри, там слоненок. В этих баночках какие-то зверюшки, вон как зародыши такие болтаются. Баночка с глазом, а внутри зверек. Давай вот сюда будем выливать. А можно я буду выливать? Да, я сейчас тебе открою А тихонько. можно я его потрогаю? Ну ты сначала вылей. О, вон она слизь, держи. Давай, выливай тихонько. Биу, упала. Физ. Классная? Да. Что там берет? Кто там, доставай. Ой, она такая тягучая. Тягучая. В желтой баночке со слизью у нас был вот такой маленький мамонтенок. Теперь смотри. Мы с тобой вот эту слизь перельем в эту баночку и засыпем чуть-чуть Орбис. Давай. Подожди. Кидай сначала. Знаешь, что сделаем? Первый слой сделаем сюда из шариков. Давай чуть-чуть накидаем шариков. Давай. Опа. Складывай. Опа. Опа, еще чуть-чуть. Еще. Все, теперь выливай сюда слизь. Мы с тобой перемешаем. Ты можешь ее рукой прям взять. Молодец. Помс. Так, что тут у нас получилось? А ну-ка, можно? Покажи. Так, мы смешали шарики Орбис. Первый слой со слизью. Сейчас мы сделаем такой десерт разноцветный. А слоника и всех зверюшек мы с тобой будем ложить сверху. Ну что, какую баночку еще откроем? Кто следующий? Красный. Давай смотреть, кто там в красной. Вот, кстати, в красной баночке вообще непонятно, кто там. В желтенькой хотя бы было видно, что там слоненок. Эй! Вот они. Сейчас я тебе ее дам, ты ее выложишь. Милена, смотри. Он такой тянущий. Милена, да эй. А ну дай мне, дай. На. Ну сюда? Нет, вот сюда сначала. Смотрим, кто там попался. Опа, давай стаканчик. Доставай. Не видно еще кто? Нет. А это слоник или не слоник? Ну, не ходит. Давай, чисти. Ой, что это вообще такое? Видно? Угу. Кто это? Непонятно? Угу. Фу, Милена, это палец. В красной баночке нам попался чей-то палец. Вот такой размокший. Ой, смотри, вот это подушечка пальца, а вот это ноготь. Бедена. Да. Бросай туда вместе со слоником. В красной слизи. Вот она. Какая. Смотри, Милена. Смотри. Миленка. Милена. О, как жвачка какая-то. Ну это убери. Давай. Палец. Так. Палец. Пусть палец лежит. Давай теперь вот сюда Палец. еще слизь. В желтую делаем еще слой шариков. Чуть-чуть. Так. Так. Я сюда Насыпаем. тоже. Нет, сюда не надо. Мы сейчас вот это вот сюда вот пересыпем. Все дело. Смотри. Так. Ну давай следующую
банку Вот. будем открывать. А давай... Ой, смотри, какой красивый. Давай вообще. следующую будем открывать. Давай только сначала переложим красную теперь сюда. Опа! Пока синюшья. Сверху его так аккуратненько сделаем. У нас получится сейчас вот такой трех-четырехслойный десерт. Смотрите. Ой, а выглядит-то красиво. Открываем зеленую баночку, смотрим, кто там. Там, по-моему, тоже слоник. Я уже вижу носик. На. Носик. Сюда? Да. Ой, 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 ой. Ну-ка, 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 ну-ка. Бью. Давай. Кто там нам попался? Слоненок? Похоже, что слоненок. Наверное, нет. Да. Да. Такой же? Да. Покажи. Одинаковые? Да. Дай посмотреть. Это мама и его. Мама, мамонтенка. Ну-ка покажи мне его. Давай. Точно такой же? Да. Ну-ка. Это мама и тёмка. Да, такой же мамонтенок. Но он потерял его. Вот такой. Резиновый. Смотри, у него как носик тянется. Ви. А вон я А смотри, за носик и за хвостик. Виу, виу, виу. Ой, Милена, папа оторвал хвостик. Ничего, мы его починим. Починим? Да, На, держи. починим. Так. Вот наша зеленая слизь. У, А можно я его перейду? можно. Да, Можно на. я потрогаю? Держи. Или я подойду? Держи. Туда ее перекладывай. Переливай в баночку. Пил. Готово. Давай, сделаю Готово? ровненько. Сейчас засыпем туда. А можно ровно. я буду Да. сыпать? Сейчас я ее разровняю. Так. Вот у нас зеленый слой. Сюда. Ой. О, вот она какая. Прозрачная А можно такая я сюда? слизь. Можно я? Так, все. На, Без- сыпь орбис. Он Какой такой красивый у нас симпатичный. десерт получается, да? Да, десерт. Выглядит вкусненько. Будет вкусненько. Еще чуть-чуть давай. Так. И чего? Да, вот так ровненько разровняем. Вот сюда по краям. Вот. Вот, все. Теперь хватит. Это оставим нам на следующий, последний слой. Слушай, шарики вообще такие. Это добавь. Да, это. сейчас откроем. Смотри, шарики. Вот эти цвета орбис такие нежненькие, да, вообще красивые. Это такой. Давай. На. О, там какой-то А паук. можно я вилую, можно? На. Сюда. Да, сюда. Опа. Доставай, кто там? Да. Этот зеленый паучок там. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Зеленый паучок в слизи. Ого, зеленый, да? Покажи. Не страшный? М-м. Ну столько у него ног, да? Вот, нам попался паучок. Такой резиновый. Сейчас у нас получится очень вкусный десерт. С пауками, слониками и пальцем. Ой, красивый цвет, да? Вот это яркая. Вообще, смотри какая. Ди-ди-ди-ди-ди. На, держи. Оп, складывай вот сюда ее. Какая дикая. Липкая. Кидай вот сюда наверх и опять засыпем орбис. Я буду вот тут. Так, Миленка, смотри, какая у нас чаша. Смотри, как она там бю-бю-бю-бю-бю. Вот такую мы сделали тарелочку Они десертную. ходят. Что там у тебя? Вот. Давай теперь их туда в десерт сверху складывай. Слоник. А можно я Еще один тоже? слоник. Давай, знаешь, как сделаем? Сейчас, подожди. Слоников вот сюда. Вот слоник. Нет, нет, смотри, как я сделал. Вот смотри. Видишь? Давай вот сюда слоника. Вот сюда слоника. Паука теперь давай. А палец мы посередине воткнем. Вот тут у нас слоники. Я свою покину. Вот здесь, смотри, палец. А вот здесь паук. Все, стой. Ой, боже.
Какой ужас, да? У нас получился огромный десерт с шариками Орбиз, слизью, слониками, пауком и пальцем. Ну-ка, смотрите. Вот такая тарелка. Вон они там в жиже. День. Раз слоненок. Два слоненок. Ой, вылезти пытается. Паук и палец. Пока-пока. Пока-пока. Подписывайтесь. Это надо теряки. Всем пока. Пока.